Всем привет! Итак, что делать, если люк вашей стиральной машины не хочет открываться? У меня открывается вот таким образом. Вот сейчас он не открывается. А вот так он открывается. Стиральная машина LG. Кстати, в предыдущей модели точно такое было. В новой модели эту неисправность, одним словом, открывается через раз. Ну, вот, в принципе, и все.